В степном левобережье Иртыша среди предгорий Колбинского Алтая открывается еще одна россыпь мелких озер. Особо в синеокой гирлянде выделяется Дубоголинское озеро, окруженное скалами горного массива Донгалы с одноименной вершиной высотой 749 метров над уровнем моря. Хотя площадь озера около 2 квадратных километров, но оно настоящий рай для рыбаков. Только спиннингом легким блесну золотую метну, только первой волною плеснет мой забытый залив. Сразу словно б, очнувшись, войду в этот мир как в волну и пойму до конца, что я снова и счастлив, и жив. Самый многочисленный обитатель вод – окунь. Небольшой по размеру, он царствует среди себе подобных. Не случайно озеро издавна называют окуньками. Гранитные скалы окуньков удивляют фантастическими формами, будто только что земля вздохнула и породила эти каменные глыбы-великаны. На самом деле, разрушающее влияние ветра, влаги и зимних морозов сотворило этот мир причудливых фигур. Окуньки славятся не только первозданной красотой, но и целебностью. Уникален химический состав воды. Содержание фтора в ней превышает норму в 26 раз, а йода в 100. В связи с этим Дубоголинское озеро внесено в перспективную схему развития заповедных территорий области. Планируется создание гидрологического заказника. Обманчиво ощущение, что все замерло вокруг, в присутствии строгих каменных исполинов. Рядом в степи кипит своя потайная жизнь. Деловито бежит в поисках добычи хищная сибирская жужелица. Ползет по своим делам гусеница бабочки-медведицы. Стерегут добычу пауки, сенокосец и цветочник. Оседлали цветок зобника клубненосного жуки-нарывники. Их яркая окраска предупреждает: ядовит и несъедобен. Из редко встречающихся видов удалось понаблюдать за бронзовкой Карелина. Стелится волнами ковыль, белеет ясколка, желтеет лапчатка. А это змееголовник и змееголовник Рукшиевского, незабудка болотная. Спутник Дубоголинского озера – мелководное озерцо, заросшее рогозом и камышом, наполнено птичьим гомоном. В зарослях гнездятся утки, кряквы и лусухи. Чомги. На берегу кормятся кулики, большой ветреник и чибис. Над камышами, высматривая добычу, парят коршуны и болотные луни. Крошево камня и пена прибоя, небо сухое от ветра и зноя, здесь от начала навеки сплелись. Здесь, без конца утешая прибой, страждут гранитов ущербные лики, и воронья отрешенные клики скорбно витают над светлой водой. Только порой чье-то горнее пенье странно и горько слетит с высоты, словно бы флейты нечаянный вскрик. Как же забыть, что коршуны птицы, что нелегко это в птице пробиться сквозь воронье, прокричавшись на миг.